6 часов солнце там только показалось тело уже всегда за камерой пока сбегал петухи уже успокоились парали так что вот слышно. У некоторых правда, говорят, что пропали горобцы. Красота. Надя каждый день подходит, радуется. Нет, это я не могу долго спать. 6 часов букв все. Без 15-6. Трубочка что-то осталось. Вечером шукали, шукали красавицу, не нашли. да вот. Вот. Вы отдыхаете. На улице тепло. Или циклон какой-то зашел, или что оно такое, что побыло холодно, и опять тепло. Тоже кому-то не спится. на работу сегодня день памяти загиблых безвести злотовых всех памятаем надеемся тоже тоже надежда -то остается что И с Мишей все хорошо тысячами наших пацанов, девчат. Три года осенью будет, а все равно надежда якась есть. А вдруг? Дай Бог. Кто на счете? тех, кто со щитом домой вернуться все. Листья такие. А, показалось, я кто вот и не подмерзла, не показалось. Слабенькие тут помидоровцы. А ну, самосад этот. У соседей давали, прореживали свои. Ну хоть какие есть. Вот и Николаевна тоже не спит, что с порядке наводит. Ну да, то да, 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 угробило дерево. А да, все равно яблоки он торчатку иди. Вот звуки. Садись и релаксируй. Вчера с Надей до да, темна сидели эти. Кады слушали, классно, их дома. Посмотрим, Надя предлагала картошку копать. Что они там выбирать будут сегодня? Нету все равно что тут. Копай, копай будут, выбирать, будем копать. Так, вы тоже не балуйтесь, не хворейте. Настроение вам отлично. Все день начался. Всем за... доброе утро, мои хорошие. Пиши за аккумулятором. За аккумуляторы купил? Да все, за неделю третий раз. Как красиво. Добрый Пучка, представляешь, валит пар куча магнитик. И все, размагнитесь и все. Замагнитесь, Ты смотри, это, не до планшета, не до телефона, ни это. Солнечко, проверка. Посчитать все. Цветы счет любят. А когда их считать? Вот мама худо считает. А вдруг мушка одну зиму? Угу. Не, серьезно, если бы так можно считать. Наши считать. Опять твою вышиванку хочешь купить? Ой, это наша. Нехай будут. Гуляй. Вот этот вкус. И на одну кусту, да, это надо все время. Прошу. Один куст чернобыльца, смотри сколько я цветет. Тут два, а тут один и красота. Непонятно, каких длинных насадили. Ну картошку значит завтра будут копать, что няня приедет. На недельку хоть уже едет mm? уже едет mm -hmm. 850 автобус вечером мы ж А я сейчас не на яйца принеси вчера позвонили яйца есть 40 штук Ой, наверху какие красивые Мелкие попадали, фрукты не висят. Да и крупные падают. Надо будет взрывать их якось. Я скажу, давай это. Хотел сказать, за Их надо взрывать, чтобы дня два полежали, потом аж... Ведро еще. Замачивать, а? Два ведра есть? Да. Лариса, это та самая проблема. 4-5-литровки. это с крышками, и пятое все. Где крышка делай, скажи. У нас то самое, скажу. Одно я раздолбал. Хочешь, не зря сходила. Принесла? А что ты деньги? Я же деньги нам не положила на это. Тумбочек. Я взяла. 200 гривен. Тут и картошки. И на всю, на всю пару колорадов сидела. данный пару, там оночки он вашу доедает кусты. Да. Ну что вы когда пирог будете делать? я сейчас буду Пойдем. делать? Он будет потом, когда закончится, потом я сделаю. Поделили кухню. Сейчас я это... Я сейчас я не, буду ничего не, я просто спросила, я просто вчера вы разговаривали, может за ночь что-то поменялось. Да, нет, нет. Сейчас это. Кажи покучу. Крем. У меня есть крем Шарлот готовый. Я один, на один рулет везде, возьму его. А один крем сделаю. чтобы шоколадно так и было. Открывают, не мощно. Він не пускаю додому, так? не пускаю. Ось скажи, які вони, так? Ось. Ну, ну, жалуйся, жалуйся. Скажи, розкажи щось, розкажи. Пусти, скажи, так? пусти, скажи мене, я хочу спати у хату. Ти. Так. Не, не маю чого спати і так сьогодні не спить. Побалакать, скажи я спала, мене розбудили. Не Бісовісні. спала, вона лежала. Тільки. Ну скажи, я тільки тільки тримати, надав. дай, дай, вона тебе розбудила, ну, побалакай з нею. читай їй, скажи, яка тобі совість, не пускаєш мене, так? Ти його антину то і... Іди, там відкрита? Ні, а. І ще гля... Ні, іди. Машинка. О, не не відкрит. Не відкрит, Но, модель машини. что я иду чинить, Да побачим. И... Он, что в не едите? Вот писатели пишут, бедные дети без витаминок. Ни, ни, ни. Он Все. сама пришла, мама. кому-то идти. Ты, иди подругу проведай. Вчера чехолы, сира кошка, да, как была? Кот. Кот? Э, черный. До нас приходит Вика, и выкормит. Не, ну по двору не лазит, там только, где кормушка. Угу. Потому что не хватает нам потом черный, пути, чего не хочет. Так, сейчас уж уйду. Что вот здесь? А. Нет, Нет. чтобы ученикам выставляться. Мама выставляться будет. Свято у кого? Вика за паспорт вчера не выставилась. Кажу, мыши поедят. Смеется, кажу, не поедят. Вин пластиковый. Вот вот, зачем тут додаток? Я вот не пойму. Вот ну вот, а карта и додаток той. Ну, впишите уже тогда в да, паспорт, чтобы... Да и то, хотя бы больше размером делать, чтобы не да. потерять его. Ну, хорошо, конечно, в этот положил, пошли в окна. Ну, что значит, у кого-то вкрали <грух> Чем заниматься? А Ты. что, там остался горох, или Конечно, да. Сыр получился у тебя? Да. Ты прям уже идем, а на подороге сейчас буду делать. Я говорю, там да уже жару находились, я говорю, не, я пройду, буду делать. Я пошла. Счастливо. Все в работе. Все в захода? Чётрый. По порциям поделила. я же на рулеты делаю пропорции. Потом. Буду шоколадный рулет делать и светлый рулет делать. Светлый рулет у меня будет. Это. Шоколадный будет у меня. О. А зачем я крем шарлотта делаю? Я ж сыр Филадельфии делала, там будет такой. Не, не Назад б. его не стыдно. Не, не оба. Да, тут аж не а дают. А что у нее? Тут яйца. Какао. Такие. Я на тортике их, это хорошее было, это На заказы. У меня есть девочки этот. на надюшених тортиках, бісквітиці, всякі бісквіти є, що хочете. Так, щось мені з кремом треба полишати. Зараз я придумаю щось. Філадельфію зробила. Ну, там Філадельфію там мені там хватає, як можна якісь ці на хлібик вмазати. Себе їсти. Мне тортик заказали. Кілограм. Ну, я її сразу написала, може кіло 200-300 будь. Вот так я сразу заказь. Це ж форму треба. Що є ще хоть, А підставку на, щоб подвойки несу ставити. Десь подивитися надо. Дівчики пишуть, що так удобно, взагалі. Дуже удобно. Так, муку надо всю собирать. чтобы ничего не оставалось аккуратненько. Ну, Конфетюрчик тоже сделаю, показывать нашу ну, то красиво тогда получилось, когда -то белое тесто наливаешь это, шоколадное тесто, когда развода потом потом готов. Зебра? А, ну, зебра, не. Не, зебра это просто, а то там рисунки такие рисовал этой палочкой. А, тут такие это на три яйца. Ох, выключите. Не, не. Будет как раз хорошо на этот. Будет высокий торт, высоченький тортик. Вот. И красота будет. Еще мне шары шоколадные робят сегодня подготовить усе. 80 градусов и вперед и вперед. заметил, что у вас продвигается. Все уже. Идеи в голове пропали. Mm -hmm. uh -huh. Магниты, одни до стола примагнитились. Вот mm -hmm. точно забивать машину. Побула цела. <laughs> Ты же их сознанного, можно собрать что-то, дуже легко. Uh -huh. Я что-то так-то думал сделать BMW, но какая-то другая марка получилась. Малюнок, но малюнок БМВ. Угу. Так. Люблю... Качки! <laughs> Спиваю, да? Да, кря, кря, кря. А, друг, у них там... а я слышу в кухне, аж ба -ба, ба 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 Думаю, это что-то рассказывает. но тихо не удалось подойти. Заметил. Почу. Почу. За Зато важно теперь отключить, если я такой. А. То Тут типа, вот магнитный, для магнитного поиска, вот тот магнит, что там на пару тонн. То есть, если прилепил, уже не отцепишь. Придется столом ходить. Стола всякі гаючки будуть прилипати. Крем-шарот додав, щоб було. масло. Ну, Крем-шарот, готуємо там вже сливочне масло, я щоб не додавати сир Філадельфії. І просто сир цей м'який додавлю туди, зіб'ю, і вкусно буде. Парчика, придумала собі крем. Аж слунка. И все, сейчас этот еще пойду подвал, вышню достану и это, сделаю конфетурчик. Ну, конфетурчик я сделаю, ну, это такие, ну, такие, чтобы ну, реже чем-то делать. Сегодня в библиотеку надо будет сходить. Аж срочно. Вчера, позавчера надо было. Ну, сказать. они там будут Почти. шариться. А? Все. Буду, все равно ж там шариться. По, по ну, ну хотя я же скажу, что в библиотеку надо там Вдруг она придет сегодня, может, и раньше. А сегодня же там пока нет, пока пизднейше пидешь. Да они туда, домой до них сходят. А до дома? Mm. Я ему туда иду. Ну и что там будет? Я пишу, а где Обедать будете? Mm. А? Я буду. Ты, да, бежишь, ты, ты по солнцу ты? смотри. Не, ну время ж пойдет все это, но обид же уже... Да пройдет, что он проголодает, он в курсе. <решит> так, сковородка-то у нас стоит для дела. Что? Ну, сковородка, скажем, на подоконнике. Нет, сковородка стоит, и буду еще эти сегодня жарить опять. Так Пойдем. и сами пробуйте. Ну, хай хочу. Чтобы Аня приедет. приехала, чтобы угостить. Да. Да, так. Вона навіть на другий день ось оставалася. Да. Даже, даже і залиши. От тут уже. просто вона розпечатана пачка. Ось. Вона запечатана. Ну так, удобно. Я, я якому... Ларісі вчора відео зняв, каже, ну сніми мене, що заснек. Вона не знає. Ні, там ми ж знали. Та я знаю, вже давно ми це робили ще. Да, Полтавки, кажу, як я дома була, такі ми купляли, робили. Не перший раз це бачу. А я говорю, глянув, кажу, її треба купити. Ну, на не разные, это такие, это есть и круглые такие, знаешь, тоже интереснее это. Надо ну, да, дивиться про так вот раз. Ну, если не посыпать, да, ну, нейтральное какое-то. Не, не, посыпать надо О, не не, не, ну, может, кто-то с чем-то захочет другим есть. Не, ну, кто, ну, я хочу. А я говорю, Андрею, можно это и тортик даже, вот это таки понаробливать. А я вас вот придумаю. И крем сделать вот так вот. Все это перемешать, даже можно с... А, не не бахает, сереет. Ні, воно ж торти, так воно і треба, щоб воно трошки було м'якше і все ж. І вже все желе трошки може, ой, желатин додати трошки можна. Ну, щоб воно вже прямо так, знаєте, закріпилося. І все, і розрізайте вам вже тортик такий. Красота. Все можна продумати. Так, зараз я тут порози саме Все, навіс. В мене я вже рецепт написала, в мене свій рецепт. Дівочки. Це буде. Рулет той, що не тріскається, нічого, заворачувати, все добре буде. Ну, хочеться мені щось, я не знаю, мені два рулета хочеться зробити шоколадний, щоб і от такий, щоб світлий У ну, мене у мене тим более залишиться крем 100% з того торта, У мене ж ви бачите тут 18 см діаметр, а на одну порцію я буду робити мені крема, хватило обтягнути, крем обмазати і там трошки треба мені додати. И это самая, И крем останется. И как раз мне на украшение будет. Я хочу де рулеты вот так вот промазать вот так пока это так... А я не буду рассказывать. Что Смотрите, заходите. Да? Красиво сделаю. на е чем там украсить. И что я не знаю, что выходить там будет, да? Mm. Так что красота будет. Так, получается, все нормально. Сколько у тебя? Будет пектись? Mm. Ну, минут 30-35 это точно. И это. И, все. и потом, я только спечу коржицы и на рулет. Я приготовлю сразу их. Я, я когда на руле делаю, я сразу полотенечко заворачиваю сам рулет. И хай он прям так и остывает. Можно не заворачивать, просто накройте там и все. Я, я ну, привыкла так еще. Давно-давно так рублю. Сразу заворачиваю полотенечко. И все. Не знаю, кто как. Я... Ну, каждая хозяйка делает по-своему, так что, как-то так. А собирать торт, я это не показываю на торте, который кажется, то, что я уже показывала. Ну, сборку покажу еще, как я собираю торт, это все. Ну, крем покажу, как я буду делать. И этот. Конфетюр тоже не буду показывать уже, сколько показывать его. Просто буду сборку показывать, украшения, сколько там такие дела. Да, так, хай печется. Так, мої хороші, хочу вам показати фіалки, а потім піду розогрівати, та будемо обідати. Гляньте, яка красота і муха. От уже та де вони беруться? Гляньте, яка фіалочка. Яка вона красива. Як я хочу і надо зробити такі, типу, напікати і фіалки. Да, на тортики. Канал, яке гарне, гарне. гарне. Вот так вот. И вот так вот. Это надо снимать. Бачите, тут мне надо галять вот это все. Головку срезать. Или, в общем, буду рубить, зачищать там эти. И вот это поломалось это. И надо вот так отломать, то что это не надо оставлять. Вот так вот. Вот. Грунт Сегодня, наверное, сейчас пока отдыхать буду. <кхе> Сяду там закладку. Зробила собі в Фейсбуке. Там та женщина высылает грунт и этот. Уже все смешано, все, тільки садить. Не надо дома ничего робити, Можете сразу садить спокойно. Не так понравилось, и я решила закладку зробити. И це надо цветочек це отдалить. там надо да. сколько В общем, работа есть. У меня, ну, вы же бачите, заказ за заказом. Заказ за заказом. Сейчас тортик завтра украшать. Ну, то рулеты я детям. Надо десерт сделать обязательно. Вот. И уже на 10 число у меня заказ опять. Зефирчик. Трояндочки. Только уже будут розовые, рожевые и фиолетовые. Як місто буде, тюльпа тюльпани ставить. Це ми так попросили. Так, мої хороші. Отак от, от. Красоту вам показала. Красота, да? так? Ну, це поки ж до 10-го, ще ж будуть знову, мабуть, дзвонити. Попитають, пишуть, питають, усе. Букети питають, звісно, ну я букети не висила, дівчатки. Боюсь, боюсь висилати, не дай Бог не дойде, а ви мені скажете, що я так неправильно зробила, я не можу. Я тоді переживаю. А так, я коробку вислала. і от Написали мені, що я два останні закази вже відсилала. Мені написали, що дійшло все добре, смачно. Я дуже-дуже рада, мої хороші. Мені дуже приємно. Отак от. Поки десь тут по місту. Чернобай, вот так от, де що можна забрати, навіть привезла б на автобусі, отак. Ну забрав чоловік і все там, да, людина. Отак так хіба. А, так, щоб почта не. Мені подобаються оці, як колокольчики такі. Так от. Все підемо розогрівати обід. Так, щось нашого туриста не видати. Обед. Телефон с собой не взял. Если захочу и Видать. Синички поют. Красота. Просто они обманули. Тепло повернулось. и на порядке на воду в комнате и как вот и... оделась не оделась еще не знаю Надеюсь, уже обеда Шот, обед готов Игорь, дай придти еще. Я еще и не пришла. Только, пожалуйста, сюда. Сейчас только время. А, да еще и рановато. Это ты что спешишь работать, что? Затея, это че я не знаю. Сейчас хлеб еще принесу. Огирок порезала, такие у вот нее. Это на гирке, чем Сало поставила, это сейчас. Ну я говорю, новые отрастают, да. Мариса, скажи, Паша зачистку делает, кабачки уже все посрубовал. Что? Паша что, скажи, цветут еще хайбы? Да, хай их защищают. У нас, наоборот, новые кабачки, то цветут, хай будут, может вырастет какие-то. Ну надо было на рагу и пошли есть, не знаю, были так сколько штук, пять, так пожарить можно было. А это огурцы старые, или с этих, со второго захода? Нет, с первого еще. А, там еще есть. Сейчас хлеб пронесу. Все, будем обедать. Mm -hmm.